Питання вам це передача: блондинки чи брюнетки. Для чого ми тут збираємося взагалі? Для того, щоб поіграти. Дівчонок опрашуємо, у кожного по п'ять дівчанок. Їм, собственно, по п'ять випросов. І саме кількість відповідей, які дадуть дівчата, і визначить переможний колір волосся цього тижня. Що буде з ведучим, який програв? Оп! А, ага, ведучий проиграє, собственно. За честь ми і поборемося і його ж буде покарано, треба розказати. Ну так я того я й боюсь. А яка сьогодні, кстати, жиребівка? Давай відгадаєш мою загадку, матимеш право вибору. Ні. То все. Ну, Сидить дівчина в комурі, а косає її Ха! на дворі. <звук> Марковка? Марквіна, правильно. Ну, теж зараховується. <звук> Обирай. Брюнетки? О, тоді я за блондинок гратиму. У Японії правосторонні чи лівосторонні автомобільні рух? І правосторонні, і лівосторонні. Серйозно? бували в Японії? Ні. Тут, там двох Там можна йти пострічки їхати. По Пострічки по не можна їхати. Це як? Японія ділиться на дві частини. В одній частині там такий рух, а в іншій такі, да? Ні. Я щось не можу зрозуміти, може ви мені поясните? Ну, э, добре, правосторонній рух. Нехай буде. Продовжить пісню. Я та ти. Та я. І нам не треба нічого. Ким був Санчо Панса. Не знаю такого. Друзі в контакті немає? Нема. А нема. ну, що таке е, броунівський рух? Ну це явно щось не, не бронювати, не бронюють нічого. Mm -mm. A -a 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 -a. Не знаю. Останнє запитання. В лакрос грають мячем і. Бітей, напевно. было. Японии правостороннее или левостороннее движение? Левостороннее. Продолжите песню. Я это ты. Ты это я. И никого не надо нам. Кто поет, помните? Вот тот. Кем был Санчо Панца? Что-то там с конем связано. Возможно ли такое же на станции обслуживания коней он работал? Нет, нет. Какой-то... Вообще предназначение его просто. Рыцарь, назовите что себе. ли? Я не знаю. Или помощник рыцаря. Что-то... Что-то вообще. Я близко? Да. Ох, да? Хожу да. близко? Вот назовите просто слово. <къем> вот не помощник, а... Рыцарь. Что такое брауновское движение? <къем> Очень сложно. Да, это просто. физика тут согласен. Честно, не, не знаю. Ну и, знаете, я тоже от физики далек. К лакроссу я ближе. В играют мечом и... Если честно, я первый раз этот вообще. Вид спорта, слышишь? Я даже не советую <laughs> смотреть. <laughs> если да, если, <laughs> если муж захочет... Бита какая-то. Yeah? Да, близко. Как вас звать? Наташа. Наташа, в Японии правосторонний или левосторонний рук автомобильный? Правосторонний. Ну, я не знаю, а хотя бы будет правосторонний. Ну, нехай. продолжить песню. <свят> я это ты. Ты это я. Ага, можно может, впевнен, что <свят> так? Если знаете, то впевнен. Кем был Санчо Панса? Не знаю. Тут нема, так? Да, варіантів навіть. Навіть думати нічого не буде. Не буде. Чи трошки поміркуємо? Ні, не, не буду міркувати. Буде. Санчо Панса десь там. Гуляй. <клес> а, що таке броунівський рух? <клес> Теж не знаю. <клес> Чи є варіанти? <клес> Туди, до Санчо Панса його, так? Да? Цей рух? <клес> ну, да. Нехай йде. В лакрос грають м'ячем і... Чим можуть грати в вопрос? М'яч там точно є. І щось ще. ногою. Рукою. Своєю. Головою. Не знаю. Якщо не знаємо, все, нормально. Видихнули. Передаємо привіти. Передаю Приві, привіт всім знайомим, всім друзям. міста Юль, допомагай. Що робити? В Японії правосторонній чи левосторонній движення. Ну не таке, як у нас. Это... Наверное, у нас какое? Сейчас, я подумаю, у нас э, сидит водитель слева, у нас левосторонний. Нет, мы едем. Нет, левосторонний, наверное. Ну, боже, короче, ну не такой, как у нас. Ну какой в Японии? А какой у нас? Да что моей дороги не видишь, тихо, подивись. Мы едем по правой стороне, значит, значит, в Японии левосторонний. Продолжите песню. Я это ты. Ты это я. Та-та-та-та, любовь моя. Действительно. Кем был Санчо панца Помощником этого, боже мой, как его зовут? Ну, ну, все... ну понятно. Ну вот понятно, боже мой. И вылетело из головы. Какого плана помощника? Ну, оруженовцем. Mm. Что такое броуновское движение? Он же броуновский Вот это когда между собой, они беспорядочно рухаются и короче... Сумасшедшие. Да. И в играет мечом и... Палкой mm. такой. Пой. Должна сказать, как она называется? Да. Ну или хотя бы... Уклюшка, видимо, какой-то. Как выглядит Ну, такая, с кружочком, наверное. В Японии правосторонний или левосторонний автомобильный рук. левосторонний Продолжить песню. Я это ты. Ты это я. Ким был Санчо А Аз видки цей. Десь з ним зв'язано, так? Да, так, да. да. То ким він був? Ружейником? Був. О, кажете, не знаю. Знаєте, що таке броунівський рух? Зараз буде як Санчо Панса. Ви подумайте, зважте. Може, знаєте, Броунівський рух. Не, не Точно. Не знаю. Яка галузь? В якій країні? Не, не знаю. Хто придумав? Не слышала таке. Угу. Влак грають м'ячем і чим ще? Плюшка? А як вона називається? Забили. А ви знали? Пай що знали? Як вона виглядає? Опишіть її просто, щоб ми. Как бы, крюк? Такой. Крюк? Или як? Біта. То біта чи пух? Біта. Так. Стоп. Давайте ми, значить, будемо описувати їх. Отака от вона йде Палиця, да? Ну, вроде бы, да. Так. І на кінці що? Крюк. Такий, як у капітана так, Крюка. Как в гольфе. Да. Добро. Сборная России по вопросу готова стереть в радиоактивный пепел все сборные на чемпионате Европы. Ростислав, ну ты будешь подавать или нет? Сборная Украины по вопросу ест младенцев. Ангела Меркель ненавидит шаурму. Это Вести Лакроса. Я ваш ведущий. Здравствуйте. Так называемые вопросовые ополченцы отказались от гум-конвоя с Европы, мотивирует это тем, что такой инвентарь им не нужен. Потому что это именно те люди, которые привыкли забивать голы в девятку голыми руками. Почему мы должны играть какие-то непонятные американские игры? У нас есть отличный отечественный инвентарь, в котором играть в лакросс можно вообще без проблем. Совпадение? Не думаю. И пока Наша страна борется с лакросовыми фашистами. Мы продолжим освещать эти темы каждый день. Как нам удобно, как мне удобно. А мне удобно мне удобно говорить про лакрос. Любите лакрос. Много лакроса не бывает. В Японии правостороннее или левостороннее движение. Левостороннее. Продолжите песню. Я это ты! Ты это я... Да, а дальше знаете? Там просто движение. Значит, э, кем был Санчо Панса? Это кто? Тот, кто придумал эти движения. А -а -а. Это... Это... Можете угадать. Актер. Артист. Актер. Страна. Санчо Панса. Испания. Или туркменистан. Или Италия, Испания. Так, а что такое Брауновское движение? Брауновское движение. Какая-то движуха. <свеч> Нормально там отрывается. <свеч> ну, наверное, да, если применять. Вокрос играет. Последний вопрос. В играет мечом и. Мечом и. Не знаю еще одним мечом, два меча. Нет, <свист> руками, ногами. <свист> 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 В Японии правосторонний чи левосторонний автомобильный рух? <свист> <Так>. <свист> два варианта ответа просто. просто. Левосторонний <свист> чи правосторонний? Мы не, не, никто не подсказывает. Давайте сами, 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 сами. Так, у нас правосторонний. Так. Сидеть. Может там левый? Да. Давайте. Хай буде лівосторонній. Нехай буде лівосторонній. Одну хвилинку, Манюнь. Продовжить пісню. Я та ти, ти це та я. Ким був Санчо Панцер. Мама, ти, ти. Санчо Панцев, думки він боже майже. Він був, був, ну, був другом його, помощником. Мама, ти, ти. Чекай, Софія. Добре, Спитав, добре. Нехай так. Оста... 에, майже. Да? Два останніх <рігінгу> запитання. Я нам потім скажу поза кадром. Що таке броунівський рух? Мама! Можливо, це хаотичне. Боже, хаотический звук у Левы. И последнее. В лакрос играют мячем и чим. Что? В лакрос играют мячем mm -hmm. и чим. Не знаю, это сейчас mm -hmm. за что. Нет. С догадки mm -hmm. будь, mm -hmm. если чей-нибудь. Я не знаю. В Японии правостороннее или левостороннее движение? А -а -а. Правостороннее. Так, окей. Лейла, продолжите песню. Я это ты. Ты это я. Как рэпчик, но не за страшно. Кем был э, Санчо Пансо? Ну, не знаю. Примерно. Может. Mm -hmm. Хоть человеком? Да. Хорошим надеюсь? Да. Не регионалом. Не знаю. Что такое Брауновское движение? Mm -hmm. Историческое событие. Кто кого там. <свят> не знаю. Кто кого двигал? И, наконец, это сложно, но возможно. В вопрос играет мечом и чем еще? Палочкой. Как она выглядит? Будет... Ну, как бита. Как бита? Да. И, собственно. Я не знаю. У Японии правосторонний чи левосторонний автомобильный рух? Э, левосторонний. Ага. Продолжить песню. Я это ты. Ты это я. Да. Кем был Санчо Панса? Не пам'ятаю. Uh -huh. Що таке броунівський рух? Брунівський. Не знаю. Якийсь броун його започаткував. браун. Щуга. Не знаємо, так? Да? Останнє питання. Влапрос грають м'ячем і... Підчимось ще. Що це за річ? Річ. М'яч і... Ну, может, клюшка. А есть в ней какие назва названия клюшки? Конкретно. Ой, не могу зараз задать. Не может, это лучше. Будем привиды продавать. <свист> в Японии правосторонні или левосторонние движения? Я думаю, <свист> право. <свист> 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 Продолжите песню. Я это ты. Мужчина бежал. Я вас не пусть не шагом похороны. пожалуйста. Я хочу вам даже мотив. Я это ты. Ты это я. Слава Аллаху, религия не так. Так, короче, кем был Санчо Панси? Он, кстати, был с Дон Кихотом, его оруженосцем. Що да таке брауновське движение? Це з фізики, точно. Це якийсь рух, тіл, молекул, напевно, заряджених якихось частин. В грають мічом і. И... Напевно, якусь кружку. Давайте на це ми зарахуємо, але це ж приблизно хоча б. Той напрямок. Вас зовут ульяна ульяна значит за вас сегодня поработали другие брюнетки вам не сказано повезло что вы скажете м, об уходе за бровями ульяна это очень сложно поэтому студия архитектуры бровей бров бар наш партнер это вам подарочный Спасибо. сертификат ваша жизнь стала легче что я от вас хочу, зачем подошел, вообще ничего не понятно. Ну, вот так вот и живем, собственно, да? Спасибо. Вы вообще безэмоциональная женщина. Я, так? да. Давайте приветы передадим. Всем привет. Да, ну-ну-ну, конкретненько. Инкогнито. Да. Вы что, госслужащий? Нет. Вы из Масада? Нет. Нет? Нет? Скрытная женщина? Да. Ну, удачи вам, таким тяжело обычно. Спасибо. Или наоборот. на скелю. Це вам не обишу. забратись на скелю. Вот на эту. Гарний пейзаж. Дивитися на частину Житомира з висоти пташиного польоту. Це того варто. Спускаюсь! Дивіться передачу блондинки чи брюнетки на телебаченні або на каналі в Ютуб. Будьте екстремальними, але обережними. Наступна вершина Верест.